Всем привет! Закончили печку, печь-камин с хлебной камерой. Кирпич наш, томский. Посмотрите изначально какой он, с такой сеточкой. И мы его шлифуем, превращаем в такой кирпич. Вот. И радиальный тоже делаем таким же образом. Что можно сказать по смесям? Смеси, значит, песок, глина. Наши местные томские на карьерах берем. Глину мы берем загодя до сезона. Она у нас зимой морозом, дождем, солнцем, ветром снимается напряжение с глины, и после чего мы работаем с ней. Значит, по литью. Литье Рубцовского литейного завода. Рубцовского литейного завода полностью все. Колосники, дверка топочная, дверка хлебной камеры, чистки, задвижки. Задвижки, кстати, здесь поворотная. Поддувальная дверца. Все это Рубцовского литейного завода. Вот. Что еще можно сказать? По функционалу, ну, хлебная камера, да. Ну и вторая функция — это отопление. Вот. Что еще можно? Значит, по расположению очень удачно стала печь. Она у нас, получается, разделяет на 3 зоны дом. Это, получается, гостиная будет. Здесь будет первая комната. То есть видно по отступкам. Здесь первая, и будет здесь вторая комната будет. Вот. Что еще можно сказать? А что же еще сказать? Ну, это задвижка летнего хода. Здесь задвижка общая. Такая вот у нас прекрасная печка. Всем привет еще раз. Если вы хотите печь, обращайтесь к нам, печник-томск.рф. Мы вам построим красивую, хорошую, надежную печь, которая вам будет дарить тепло. И вы звоните нам, заходите на сайт. Всем пока.